Всем привет, ребят. Те, кто сталкивался с такой проблемой, у меня был скрип в районе торпеды, вот в этой части, скажем, водительской. Сейчас я разобрал даже. У меня она зашумлена. Торпеда полностью зашумлена. Вот это под козырьком. Если отогнуть немножко верхнюю часть потолка, то видим вот какую-то пластинку. Вот именно под ней я давлю, происходит скрип. Ребят, вот если давим, есть скрип. Так, если так, примерно здесь. Все. Вот так, если давим, все, скрипа нету. Так, понятно. Так, вот взял я 3 отверточки, посмотрим, какая подойдет. Так, ребят, теперь давлю, вроде нет звука. Ребят, всем привет. Сейчас я очень доволен результатом, так как я до этого торпеду шел полностью. И стекло пробовал там обклеивать с наружной стороны, якобы грязь, пыль собирается. Но, мне кажется, у всех ситуации индивидуальные. Вот, в моем случае была проблема с лобовым стеклом. Так вот ездил и не знал, что проблема была в одной пластинке. Если что-то шумит, то у меня есть хлама хватает, как говорится. Вот, специально езжу по таким немножко не совсем ровным дорогам. В общем, в целом я очень доволен. Если кому поможет, то вперед, ребят, делайте. Не заморачивайтесь там шумкой. Проверьте сначала лобовое стекло, так как там вот эти крепежки, они с двух сторон идут. Здесь и с той стороны. Всем удачи!